Поговори со мною. Пап, я заварю нам крепкий чай. Закрою окна. Я знаю, ты всегда мне рад. Хоть на коне ликую, хоть от боли сдавливаю вопли. Я знаю, ты меня всегда поймешь. Еще важнее точно знаю, не осудишь. Сегодня не стихает дождь. Пап, расскажи, что в жизни любишь? Ты в детстве очень мало говорил, но так заботливо держал меня за плечи, что я не сомневалась, ты любил. И поняла, что о любви нам говорят не речи. Я так уверена была в твоем плече, что мне не раз пришлось по жизни обжигаться. Ведь оказалось, так устроены не все. Но я на них по полю решила не равняться. Дай руку, папа. И пусть уже не так крепка, но я всегда ее ищу в других мужчинах. Ту руку, что через года вела, надежной быть и верной научила. По ветру не разбрасывать слова и не держать ни зла, ни сожалений. Давай налью нам красного вина. Сейчас не выпить будет преступление. Я вспоминаю, как гордился мной всегда. Неважно, чем бы я ни занималась, лишь одобрение я видела в глазах. Оно свободой выбора во мне осталось. А знаешь, пап, чему меня ты научил? За что всегда-всегда тебе буду благодарна. Ты мне простое правило открыл. Идти по жизни за мечтой, а не наградой. Поговори со мной еще немного, пап. А впрочем, что слова, они пустое. Ты и без лишних слов так многое мне дал. Смотри-ка, дождь прошел, окно